У меня тут такая дилемма, читать как бы один свой стих, а второй не очень свой, ну, совсем не свой. Ты читаешь, что а по а? больше отвечает? Так ищет. оно да. Ну, в моем эго, в другом нет эго. Ладно, читай не свой. Да. Какой-то чувак вообще неизвестный мне, ну не важно, просто нравится. Мне. Да. Тут начинается Россия, но я скажу Украина. Века. поэзию нужно вынести В массы, читать И писать весь день напролет. Не стоит делить нас На классы, дайте нам лучше Рифмы полет. Я призываю взорвать миллионы Чистых, беспечных умов, Сорвать, сорвать С их голов короны. Поэт должен быть суров, даже башня прочней Вавилонской, хоть в фундамент Построенный слов. В далеких эпох отголоски. Мы не видим мир без стихов.